Топ-8 причин хронического кашля. У вас не проходит кашель? Тогда узнаете о 8 самых распространенных причинах хронического кашля. Прежде всего, нужно четко понимать, что продолжительный непроходящий кашель является серьезным поводом для беспокойства. И вам стоит обязательно показаться врачу. Вот он, что может вызывать это неприятное состояние. По степени популярности на первом месте стоят астма и различные аллергические реакции. Астма является хроническим заболеванием легких. Помимо стеснения в груди, нехватки дыхания и выраженных хрипов, астма характеризуется и длительным кашлем. Болезнь может начаться в любом возрасте, но чаще всего она проявляет себя в детстве. Кашель может вызываться аллергиями. Для определения их причины необходимо провести анализы в условиях медицинского учреждения. Хроническая обструктивная болезнь легких – ХОБЛ – еще одно патологическое состояние, способное вызывать кашель. ХОБЛ развивается, когда альвеолярные мешочки в легких повреждаются или воспаляются под воздействием табачного дыма или других вредных компонентов, которые мы вдыхаем. Чаще всего ХОБЛ начинается после 45. Причиной кашля также может быть желудочно-пищеводный рефлюкс, ЖПР, при котором желудочный сок возвращается обратно в пищевод из-за слабых клапанов. Еще одним явным симптомом ЖПР является сильнейшая изжога. Речь может идти и об инфекции дыхательного тракта, простуда, грипп. Продолжительный кашель могут вызывать и острые бронхиты. Мы хорошо знаем, какими еще симптомами характеризуются эти болезни. Впрочем, из всех симптомов дольше всего порой держится именно кашель. Загрязнение воздуха вносят свою лепту в развитие хронического кашля. Если вы подвергаетесь систематическому воздействию подобных загрязнений, например, часто приходится дышать выхлопными газами, то это может перейти в кашель, флегмону и легочное раздражение. Длительный кашель вызывается также ингибиторами АПФ, ангиотензин превращающего фермента, которые назначаются для лечения заболеваний сердца и гипертонии. Проверьте, не относятся ли ваши лекарства к этой группе. Наконец, причиной кашля может быть обычный коклюш. Если вы не переболели им в раннем детстве или не получили прививку, то вполне можете подхватить его и в зрелые годы. Источник. Источник – Здоровье Mail.ru. Благодарим вас за внимание.